Это хорошо. Все. Даня, закрывай. Ай, молодца. Тихо, тихо, ты сейчас. Все. Давай, еще. Давай еще чуть-чуть. Все. Поправить. Танюсенька, что-то криво у нас стоит. Он держит. Раков принесли? Сейчас варить будем. Мы тут дали тебе раков. Ну вот палка такая. Так, подожди, шляпу. Все, Ладно, мы его не видим. Все, спасибо. Да, спасибо.